В мае 2012 года в Москве на Болотной площади прошла одна из самых массовых акций протеста. Согласованное оппозиционное шествие закончилось столкновениями с полицией и задержаниями. Протестующих били резиновыми дубинками и травили слезоточивым газом. Такого жесткого разгона акций протеста в современной Москве еще не было. Тогда задержали более 400 человек – невиданное число для того времени. Что вы делаете, позор? Медик есть! На следующий день в Москве состоялась очередная инаугурация Владимира Путина на президентский пост. Спустя всего пару недель в должность вступил и новый министр внутренних дел России. Вместо офицера ФСБ Рашида Нургалиева им стал настоящий мент, бывший оперуполномоченный Владимир Колокольцев. Классный профессионал, порядочный, добросовестный человек. С тех пор, вот уже почти 10 лет, подчиненные Колокольцева жестко охраняют мирных граждан. Это дубинками силовики бьют по счетам. То есть это такой запугивающий жест такой, да? Решение о назначении Колокольцева было воспринято с воодушевлением. Еще бы, впервые за долгие годы настоящий мент во главе ведомства, а не ФСБшник или очередной чиновник из окружения Путина. За почти 10 лет, что Колокольцев трудится министром, этот человек из народа не купил себе ни одного нового объекта недвижимости. Все, что у них есть с женой в Москве, это 40-метровая двушка в Филях, небольшой земельный участок в Щелковском районе Подмосковья. И, если, конечно, верить декларации министра, они с женой до сих пор живут вот здесь, в этом доме Жулебино. Здрасте, а мы журналисты снимаем про Владимира Колокольцева кино. Вот он здесь жил. Ну, может, он и жил, а я его не знаю. А, не успели? Известно, что он здесь жил. Да. Здрасте, мы журналисты. Мы про Владимира Колокольцева снимаем кино. Он вроде как в этом подъезде должен был жить. Вы никогда его не встречали? Он жил здесь раньше, но он уже давно не живет. Ага. А вы не сталкивались никогда? А можно же мне не снимать? Давно уже здесь не живет, он как стал министром переехал. Если в Жулебино министра давно никто не видел, то где он живет на самом деле? С открытостью на Рублевке все непросто. Кто-то из местных жителей – постоянные герои журнала «Татлер» о светской жизни богатых и знаменитых. Но другим местам такая публичность ни к чему. Чиновники предпочитают свою недвижимость записывать на родственников, желательно на диковинных, таких, чтобы не пришлось в декларацию указывать. Например, на свояков и своячениц. Взять, например, этот дом, что стоит за высоким забором. А принадлежит он простому ростовскому парню по имени Дмитрий Бердичевский. Как мы выяснили, он купил его в 2012 году, когда работал в Ростове же в простой транспортной компании, получал не слишком большие деньги. Покупка этого дома никак не вписывается в биографию Дмитрия Бердичевского. Он просто не мог бы его себе позволить. Попробуем разобраться. У Дмитрия есть мать Зоя и отец Валерий Бердичевский. И, может быть, это они скинулись сыну на рублевское поместье?
Ну вообще вряд ли, ведь они простые ростовские пенсионеры. Тогда откуда деньги? Ответ на этот вопрос неожиданно находится благодаря пандемии коронавируса, а именно благодаря утекшей в интернет базе данных электронных пропусков, которые москвичи получали для перемещения по городу. Вот Зоя Бердичевская уведомляет мэрию Москвы о своей поездке на дачу в скромный садовый кооператив в Шевелкино. Это восточное демократичное направление столицы. Но зачем ей ехать на дачу в Щелковский район, если у сына есть особняк на Рублевке? Подсказку дает информация о собственнике дачи в поселке Шевелкино. Это Владимир Колокольцев, который приобрел участок еще в 2000 году, когда был простым опером. На дачу Бердичевская едет из старой квартиры Колокольцевых в Филях. Теперь вместо министра там живет она с семьей. Наконец, согласно той же базе утекших пропусков, Бердичевская передвигается на скромной Тойоте Камри своего мужа. Однако по бумагам на пенсионерку записаны сразу 2 Порше. Кто же такие эти Бердичевские, которые как будто живут прежней жизнью министра Колокольцева? Ездят из его старой квартиры на его старую дачу на простой машине, но при этом по бумагам обладают немалой роскошью. Как мы выяснили, Зоя Ивановна Бердичевская родом из Ростовской области, с хутора Громковский. Жила в частном доме на улице Почтовая. Ровно в этом же самом доме жила Вера Ивановна Колокольцева, жена министра. Бердичевская – это фамилия мужа Зои, и вполне с Верой Ивановной Колокольцевой они могут быть сестрами. Переместимся немного ближе к Москве. Мы в модном поселке Заречье, окрестности которого были облюбованы олигархом Романом Абрамовичем и другими миллиардерами. А еще здесь поселился сын Владимира Колокольцева по имени Александр. Сейчас данные о его доме полностью вычищены из Российского реестра недвижимости, так как будто его и вовсе не существует в природе. Но вот же они, 100 соток элитной рублевской земли, которые достались сыну министра от некой Лилии Кайль. Еще одна загадочная женщина. Но кто же это? Как мы выяснили, Лилия Кайль – это жена авторитетного бизнесмена Льва Черепова по прозвищу Череп. Его еще называют близким к измайловской преступной группировке. Вы скажете, ну и что тут такого? Сын министра может покупать свою дорогую недвижимость у кого угодно. Что в этом криминального? Но не все так просто, ведь Колокольцев и Черепов совсем не чужие друг другу люди. Сегодня повод для нашей встречи – статья, которую опубликовала в понедельник «Новая газета». Это расшифровка пленки бывшего руководителя Национального фонда спорта Бориса Федорова, на которого, кстати, недавно было совершено покушение. Та публикация стала настоящим скандалом, ведь в ней заявлялось, что тогдашний министр спорта и личный тренер Ельцина по теннису Шамиль Торпищев якобы крепко связан с измайловской преступной группировкой, возможно, самой влиятельной криминальной структурой того времени. Как полагают наши источники в правоохранительных органах, именно Торпищев сыграл важную роль в подключении криминальных структур, в частности измайловской группировки, к охране на территории России интересов братьев Черных. Авторитетами, под которыми мог ходить Торпищев, в статье назывались Тайванчик, Миша Крыша, Резаный и тот самый Череп. Я с женой приезжаю на Тур де Франс. Ко мне подходят Тайвань, Самсон Миравский, Лёва Черепов, все остальные, и 6 часов мне устраивают разбор. Почему я мешаю, почему я деньги не плачу. Если это когда-нибудь будет обнародовано, то пуля в голову мне обеспечена. И кто такой этот Лев Черепов, жена которого переписывает дачу на сына главы МВД? Черепов – это дядя бизнесменов Задориных, основателей крупной алкогольной сети «Ароматный мир». Именно это семейство может пролить свет на прошлое Владимира Колокольцева и ответить на вопрос, каким образом обычный милиционер сделал такую головокружительную карьеру. Помните дачу в Шевелкино, куда ездила родственница Колокольцева во время карантина? Так вот, министр получил ее в далеком 2000 году от того самого Павла Задорина. Как мы выяснили, они очень близкие, очень давние друзья. И вообще говорят, что министр и владельцы «Ароматного мира» дружат с семьями. Дача сына министра расположена по соседству с домами Задориных в Заречье. Там им принадлежит сразу несколько особняков. Это выгодная для обоих дружба. Наш собеседник рассказывает такую историю. Около 10 лет назад тогдашний глава Росалкогольрегулирования Игорь Чуян попросил своего подчиненного, который ранее работал в МВД, дать характеристику офицеру Владимиру Колокольцеву. И вскоре Колокольцев, получивший от коллеги лестную оценку, пошел на повышение.
Представляю вам нового министра внутренних дел Российской Федерации Владимира Александровича Колокольцева. Что это за глава алкогольного ведомства, который устраивает смотрины будущему министру внутренних дел? А дело в том, что Чуян – это еще один человек задоренных. Он начинал карьеру в их компании, и вообще, как мы узнали, они довольно близки. Со временем Чуян стал самым влиятельным человеком на рынке алкоголя в России. Пользуясь своими связями, в частности, с ближайшим другом президента Аркадием Ротенбергом, Чуян вполне мог помочь кадровому росту Колокольцева. Правда, потом сам Чуян попал в опалу. Оказалось, что он годами занимался миллиардным бизнесом, совмещая его с госслужбой. На него завели уголовное дело, но, тем не менее, чиновник благополучно уехал из России. Быть полицейским значит с честью служить Родине, стоять на страже закона. А теперь повторим еще раз, чтобы была предельно понятна изящная схема. Министром внутренних дел Владимир Колокольцев мог стать по протекции человека, оказавшегося преступником, и его друзей, также тесно связанных с криминальным миром. И как только Владимир Колокольцев возглавил министерство, его родственники тут же стали обладателями роскошной недвижимости на Рублевке. Недвижимость его сына также тщательно скрыта от посторонних глаз. Но только то, что мы смогли найти, можно оценить в 2 миллиарда рублей. Впрочем, схема не нова, но чтобы первыми узнавать, как чиновники распоряжаются нашими налогами, подпишитесь на наш канал в YouTube и поддержите проект, оформив регулярные пожертвования на нашем сайте. Я хочу поблагодарить вас за работу и желаю вам успехов и всего самого доброго. Проект. Узнаете впервые.